Вести Дагестан. Хирасна крал миллат начкали эфен тушли хаварахва дарвантли тушли муклава учва хасаюрли тушва цащате зум салам рашша Дагестанна хаварутиса информация программа дачиндурну врана Амината Ахмедова режиссерная пултрачабу Светлана Сейдусейнова цакутану мивубумоня Дагестан республикалу хөкүмәт рацалчима вице-премьер Хажи Мөхәммәд Хусейнулун арасатна федерациялу президент Владимир Путину тапшурдун за заслуги перед Отечеством тиса цалчимур степендалу медаль. Дагестаннал халкунна шаир Сулейман Стальский апялу маджистейла букунни Московли. Дуниялу хаварду. Уттивеннева цейминне хартахарзану бусанну. Дагестан республикалу хөкүмәт рацалчима вице-премьер Хажи Мөхәммәд Хусейнулун арасатна федерациялу президент Путину тапшурдун за заслуги перед Отечеством тиса цалчимур степендалу медаль. Хусейнулун ялагудуллусар за достигнутые трудовые успехи и многолетнюю добросовестную работу тиса бахшиш. Шиккуабусан регионал хөкүмәттертал вице-премьертал укуллари социалдалек чавыну кабейсар. Мукун социалин президент далек авугу канакиссар Дагестаннал хөкүмәтрал премьерну ягу регионналу бакчину лекса инсан нитутавуну. Дагестаннал халкунна шаир Сулейман Стальский апялу маджистейла букунни Московли. Му хас буса шаир ниттилуну туршли хуцаллашин шорин. Маджлиститлей салчин ихтилат бунни арасат федерациялу президента часа Дагестан республикалу вакиллуграл вакилнал салчима заместитель Хамзат Хамзатовлу. Мунал бусунни шаирнал örmüle ва мунал поэзиялу Дагестаннал ва хасну лезгиял литературалу буглаиса кантурдая. Хамзатовлу ялагу чурчодунни арасатнал ва гамми чир билая тиртал Саппараса шахрурдайса кичиртан Сулейман Стальский царду дирзуну душиври. Majlis рейбукунни шаирна ше'рерду ва каккандунни мунал örmüleса ва творчестволеса кинорду. Дагестан республикалиса арасатнал пенсионный фонд рал отделение ли дунники азалият снеме кушинал дурса даур талхасиллу. Отделение ли келучи шудуллалиса Мөхәммәд Исаевлу чурчовдуннилар сашин кинну биха даққа сашин диркшиври. Жула билаят редейдир хуссе пенсиялу реформа. Yani insan tal pensiyarden bukkeyse çun dakhana davu. Munin buğunu bu hussar zuqqazissa pensioner tural pensiyar tal salçinsa indeksatsiyardu. Tek sayan var zuruysa indeksatsiya hisse hussar arul vava 5%. Utti unyenna dussa şaravallahu yala parqanaqissa insan tural pensiyardal piriraşyod. Haqinu saqini piriraşyodansa siyahri bussar atnyamey azarın nelivçusa insantal. Dagustan ne emnu yala parqani bussar rektorshli meycal azarın nelivçusa pensionertal. Управляющий на заместитель Нуруллах Сулеймановлу бусласорин Чауми пенсионер талбур страховой пенсияр дуласласиса. Патчах лугра пенсияр дуласлебуссар дуршли уняца азаре инсан. Заседание ли гурту хусса Дагестанна захмет рава баху безухичун мейборил министр Изумруд Мухуттиновал чурчодунни пенсиялу фондрен бехисса масаларду кинну чауса бушиври. Мунимбуну баху безувул политика хичун недаву мурадри Министерство пенсияр талфонд kunniku boğun uzun erkinsa. Mukunma solusak şirul muşakkatsa insan tural sakin şinnar ışyalsa deher bugu pensiyar dal fondral kumagre nukanakissa. Va совещание ли гурту канакissa Дагестаннал жамати палаталу шерик Рашид Сулейманову минналасса нуканакissa. Муна джурджодунни личиличиса республикалу бек дургуминна ва ведомствардал салла чулухунне куннаса кулагас душеври. Пенсионный фонд рал отделение лулкунама Исаевлул губусунни цинёпагу регионнал шахрурдайса ва районнайса инвалид турал ихтиярду суссу кудулей бухурча му иширал кирицу ва хасну ацанты шиври.
Заседание ялагу хазбунница ахаммурну ханахисса Дагустанная интикал капиталданул программа шеллудорил масалагу. Управляющий Налкиривчу Руфина Махаммадова Бусунни хакину сакини дуллушук и туршли мецалазардан интикал капиталданул сертификатру. Срейки миннул дечи ишладурнудур Чармигу катрал даража яни шартлуларедан. Так туршли рахцаллихве инсаннал капитал ишладурнуду örcan кулшивудулун. Совещание лулахирдани бахшишудулунни пенсиардал фондра хичунса подразделение ти себясчеллей хуртуху миннан. Мигу хисел канебур Кумтур калалла Сулейман Старскалла ва кизлярдал пенсиардал фондрал управлениярду. Мәхәч калалиу автомобильлал ва хуллурда колледжа утейла дуркунни мероприятие День семьи ралкъинилун хас дурста. Хунабакори колледжар преподаватель тура студент турах минуахт ва хуртуканебячил билаятир таясагу. Бусунни терроризм аля ва бучимбунни монету цуксани хаджавудуссари. Дагустан ва миллатир талишир талсабейса министерство лалвакир Хажимурат Ажаболул амну бусунни Республикалу бакчита сукун ахамса даву да чиндурнову сери жахиж голтраша диннелул бику валичиличи самиллатир та данив инат қабахан шиуру бусунни аркин баққаса пикри зикрилин кунку десакан турдая юқейсакса архну бикан аркин шиу хунабақорил ахирдани колледжа студент турал қамалдуран каккандунни кунда қаса концерт. Мәхәч калали душиру катраву тейла дуркунни мёршиурчал КВН командартал кирчиму регионнал данивса фестиваль. Фестиваль дани хуртухун букумбия ухсоню каказула федерал округра вақиблалу федерал округра уттинин хичун личуса командарду. Цинардагу канеде урча команда. Хуртухуна кантул не по-детски ты сацанилуса телевидениелу проектер давух тимилгу хуртухуса личиличиса конкурсирде бахшишруларса кантул командагу. Жюриравун бухлебия личиличиса жамятиса сферардал вакилтал. Цалчи муркану бухуна Волгоградурлал сборная модель этиса командалу. Кельчин мурва шамильчин мурканту Дагустаннал дети горва чумачечи этиса командарта. Ва фестивальдан гран-приилар нагрозная леса юг командалу. Жахиса карчита барчабуна жахиж ултрал иширтал себе министерство келучи Камил Саидолу. Барчала укуна республиканин бучорехлу. Чурчо дурна фестивальдан даража шинайшинен ларе канеду шиври. Бусуна ванярте хуннегу киннура тамашаса командарту диканти шиврин умуд бушиу. Шикуа кицлаган дукуса вахишинуса фестиваль дотейла дуккан сиптачину хуса жахиш ултрал иширтал сабейса министерства. Укунса фестивалла кумак буллалисар миллатиртал данивса душива дақаву дуручи. Мәхәч калалив тиртунни Петр I лул хейкал. Шадлух регуртухунни Дагустаннал бакчи Владимир Васильев. Майрал атня рулунни Азали рултушли шанкушинал Петр I лул келушинарылу ларса Швециянаву цалчин сахушаву. Мок энилун хаздурну тирту саканедур хейкалгу. Ва хейкал тиртуна жуалек сакимат бишлашисару Петр I лул Тарих рау арасат сақбан садавур тахлу. Мунал армия ярагун нил цубуккан буссар. Флот хичум ме буссар. Дурса хуннаса каравлу булланса проектру. Ми давур тен арасат курабаим буссар. Цақса хирил державалин укунни. Республикалу контр-адмирална. Ва барчала укунни республикалу бакчи турах. Ва дуллали садорил чаробац орихлу. Дагустан республикалу шаравалил хозяйстволу ва дахуласулу министерстволу тейла буккантисар язалец няшанк язали кукушиннарди республикалу шаравалил хозяйство хичунне даву ва шаравалил хозяйстволу айкуй дахлахиса базарда елу базавутиса Дагустан республикалу пятчахлу ра программа лимбуса бәшчалу. Ми бәшчалу тейла буккорил мурадну ханахиссар дехазун бейбихлахиса фермер турал чаро базаву. Ва кулпатиртал тирту саед тугаттарал фермарду хичун недаву. Микку хурту хунчиса инсан турал документру қамул буллалиссар майрал асня арулуннинин. Сумурбу курчагу чагу функциярду биттурбейса центрдани.
Гранти сёре дахазун ихлахиса ферменнам паччалугра чулхадулун кеккан дурнудур 6 миллион куруш арцуллухи жақтал хозяйство хичуннедан ва накле дурсақеқу итадақлан кумагран 20 миллион ва бачи темигу шаравалил хозяйство чулухаса направлениярда. Министерство лимбукса документ рухал булантисар низам дуручей органнал зузалтрая, елубацори органнал ва элмулул зузалтрал юристурал, жамати шакиншиннарда зузалтрая хуса комиссиялу. Дагестан республикалы hükümetler председатель Сачима заместитель Анатолий Кариболу таваккубунни зәхмәтсә өрмөлу шарду дуса өрчан кумак бау мурадри өрчал чаро ацорил фондра председатель Гордейлу тейла букса майрал ацняхуння сентябрьдан ацняхуннин добровольцы детям тисса шалагу арасат нальмельчинса акциялу хурту хиявет тисса чага. Му акция тейла дуккорил сакиншин начитал нуханакиссар жахил турал иширта сабеса федерал агентство. Арасат федерациялу жамяти палата лучаса кулпатиртал үрчалван иттихал чаробацорил вак комиссия волонтер турал ассоциация ва цемигу сакиншиннарду. Акциялу хуртухун тараккубуллебур власть вакан тулсила келушиннарал органнал вакил турих. Бахувизулу сакиншиннарда зузалтрак, журналист турах, ишважаранчи турах ва дакцемилул фондирдал вакил турах. Семья года тиса республикалу бәсчаланин сәрзарду булун бекандиссар майрал уннинин. Республикали бәсчалу тейла буклакиссар семья года тиса шалагу арасат на конкурс раллагрулин буну. Муне сакиншин начитал нуханакиссар Дагестаннал hükümet ва регионналул ведомстварду. Хашину бәсчалу тейла букандиссар хора номинацияли. Кулпат адат иртамина, яни семья хранитель традиции. Шаравалил кулпат, яни сельская семья, чавуса урджубуса кулпат, яни многодетная семья, арасат налмусил кулпат, яни золотая семья России, ва жагирса кулпат, яни молодая семья. Конкурсы уртухунчиса кулпатру вейт алавшиннардан лекса биканар киннубур. Арасат федерациялу гражданин, миннал ташу сяхре биканар киннубур, ва дани урджу биканар киннубур. Вей бәсчәле хичмишиннар ди хурту хуса кулпатиртан, килчингу хурту канан кабучину бур. Мику ху хуса кулпатиртан булунтисар дипломрова барчаллахрал чагарду. Хирасса лакрал жамат, майрал унни, сат арулун нилдачинни, лакрал театрдан ул артист урал кеккан банти бур, Машхур Саурус Нарчичу, Гоголю Песалин Бону Бихуса, ревизор Тиса Камадия, художественный руководитель Бадрижаман Мухаммад Хажиева, режиссер Арасат Халкуннал артист Руслан Хакишев, Цухову Судан Букей Сарва телефондалу, Рахцали Ярулва, Мукзали Кива, Урцали Рахва, Бухияра Бихалаган, Чунханда. Журу сардусу сахаварду, оттевичи дишара қириса передачалу.